Армянское блюдо хашлама можно смело отнести к категории блюд правильного питания. Готовится оно очень просто, любят его и взрослые, и дети. Мясо разваливается в буквальном смысле на волокна. Записывайте рецепт. В кастрюлю отправляем растительное масло, помидоры, болгарский перец, лук, чеснок, морковь, мясо. Солим, перчим, добавляем специи. Далее в ход идет картофель и все слои по второму кругу. Все это заливаем водой и ставим на огонь. Забываем про нашу кастрюлю на 2,5 или даже 3 часа. И вуаля, хашлама готова. Попробуйте приготовить, вы будете в восторге.